Вами абонент в данный момент разговаривает. Пожалуйста, оставайтесь на линии. Ух ты! Тихо, тихо. Ой, бляха! Сашка! Какой кошмар! Какой кошмар! Небо, небо, небо надо мной, звезды манят белой пеленой. Буду я любить тебя всегда. Вау. Что это он? Опа. Да ёб твою мать, блядь! Да что ты за ёб твою мать? Меняется ночь рассветом, а легкой дороги нет. Туманы, дожди и ветер. Реклама. Возьми на заметку. Ламинат Кроностар. Всего за 2 в маркете метр. Метр большой, а цены маленькие. Ждем вас каждый день на тракторе 18. Олень какой-то, блин, зеркало страшное. Еще хотя бы вот так.
бы, вот честно, блядь, а. Да. Там, к сожалению. Это надо какой-нибудь... Ой, боже мой. Господи, ну Ходи за что? осторожно. За что мне это наказание? Всегда уходил, чтоб не вернуться. Я всегда уходил, чтоб навсегда. Иногда так хотелось оглянуться. Иногда это только иногда. Дороги мои, дороги, выносили ноги, помогали боги. Дороги мои, дороги, выносили ноги, помогали боги. Hyundai. Услышал незнакомую песню на радио Максимум? Хватит гадать. Просто отправь слово «кто» на короткий номер 103,7. В ответ ты получишь название композиции и имя ее исполнителя. Услуга платная. Подробности на сайте maximum.ru. Не люблю за мусорами ехать. Да, именно? Есть такое. Саш, Смотри, потому они вообще-то могут на ходу палочку махнуть тебе, если ты не знал. Так же само. Конечно. Ну, я тебе рассказываю, я находилась в такой ситуации. Что, я думал, как он стопит. Ну что теперь? Он имеет право, а ты нет. Он Потому не что у имеет. него- у Все него участники есть дорожного сила. движения равны. Давай не путаем. Саш, ну блин, ну что ты творишь? Саша!